Из Всем удачи Хочу смеяться пять Привет, привет! Айо, это моя Москва. Как надоели сопли, вот вам капля позитива. Это не будет трек, о чем-то очень-очень важно. Просто девочка, бро, вам о себе расскажет. Итак, начнем, сейчас все будет очень просто. Этот трек ни о чем. И точно не для взрослых. В нем речь пойдет о некой девочке свете найсви. Из Москвы слушайте леди и... Я каждый будний день встаю с кривой помятой рожей Отражение пугает, я кричу, о боже Спустя 10 минут уже на что-то я похожа Рожу можно звать лицом, на завтра будет с молоком Я иду, сажусь за стол, еле хомячу С утра в меня пища не летит, спасибо, мам, чё? Я направляюсь в сторону своей любимой комнаты Где, как всегда, беспорядок, закиданные углы Еще одежду, где незаметно отсутствие груди Я выхожу и слышу вслед, дверь мне запили Я закрываю дверь и смотрю на часы, блин в в школе скажу что волосы сами прилипли к кровати или мама будила долго я не виновата на самом деле на все дела я до самой ночи как успевает мне писать только трюкачи если у вас не все хорошо и к вам на помощь не пришел мистер Пропер. песню на пути про девочку бро бро всем поможет, девчонка в дороге если у вас не все хорошо и к вам на помощь не пришел мистер Пропер. написали замечание И я плетусь на урок почти под окончание Я захожу и направляюсь за последнюю парту Осталось время накраситься где-то 10 минут В ушах наушники, ноги закинуты на стул Даже не скажу, что я нахожусь in my school Кто-то хохочет, а на фоне училка бормочет Учебник алгебры не видела с начала осени Кстати, об осени, сейчас вроде уже весна Но словно осенью мало снега и много дерьма Я отступила сейчас же я в школе Закончился третий урок, я направляюсь к столовой Так как я девочка, бро, сижу там с пацанами Мне с ними проще, я знаю, что они не обманут Не раз меня подруги пацаненком называли Да ну и ладно, я просто немного другая Если у вас не все хорошо, и к вам на помощь Не пришел мистер Пропер, песню на пути про девочку, бро Роки спустились в раздевалку Я всем братюням пятюни, нахер лапки-чмавки А дальше все идет по старому сценарию Сумку закинула домой, штанцы поправила Иду на остановку, вышаг-дабстеп Но на крайний случай слушаю свой рэп Маршрут привычный, коровина Алтуфьева 30 минут, и я к дому бегу его Меня встречает он с улыбкой, милый Его бабуля снова чаем напоила А дальше... Либо запишем тречу, либо в обнимку будем ждать с ним новый вечер И вот уже время 22.10, мы собираемся Пора домой мне ехать, привычно опоздала После долгих прощаний, одинокий ужин, дом два на канале Если у вас не все хорошо и к вам на помощь Не пришел мистер Пробер, песню на пути про девочку бро, Бру всем поможет, девчонка пролетают будние дни Сама себе говорю, тупица, отдохни Но вот опять встаю, толком не выспалась Чешу животик, мысли, чё бы съесть Поела, оделась, немного убралась Звонки от бро, ответила, умчалась Снова туса в клубе, снова выступаю Со сцены всем братюням пятью не кидаю Прошел вечер, света очень устала по стеклу, картинки лбом рисовала Насквозь замерзла, но домой доползла Контакт увидела, побежала, жила На сто пятьсот сообщений ответить нелегко Ведь половина спам, половина здравствуй, бро Но ничего, своих поклонников ради Справиться точно на СВИ, она же леди бро Если у вас не все хорошо И к вам на помощь не пришел Привет-привет! Ай-оу-то моя Москва! как надоели сопли, вот вам капля позитива! Это не будет рака, о чем-то очень-очень важно, просто девочка, бро! о себе расскажет Итак, начнем, сейчас все будет очень просто Этот трек ни о чем и точно не для взрослых В нем речь пойдет о некой девочке Свете Найсви Из Москвы слушайте С молоком я иду, сажусь за стол, еле хомячу С утра в меня пища не лезет Спасибо